Кому телеканалі Рада це проект власний погляд, і зараз ми впродовж 15 хвилин будемо спілкуватися з нашим гостем, народним депутатом Андрієм Потіловим про роботу його на окрузі 183-му та й взагалі, що власне у Верховній Раді зроблено цим депутатом для того, щоб покращити життя людей. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго дня. Отже, ну власне от дійсно. Ви працюєте конкретно для тих обранців, які обирали вас на 183-му окрузі? Чи в принципі, от ви відчуваєте, що ви відповідальний за всіх українців за Україну, тому що ви народний депутат України? Свяшена вірно. Я збирався по 183-му округу, Це город Херсон і Білозорський район Херсон Херсонщини. Я вважаю, що це один з живопісних уголков України. Устье Днепра, живут прекрасные люди, патриоты своего края. Конечно, когда я шел в парламент, мне люди ставили задачи, прежде всего, задачи, связанные с развитием моей земли, херсонской земли. И придя в Верховную Раду, я собрался работать конструктивно, делать свою, свой регион инвестиционно привлекательным, делать так, чтобы люди, а сегодня, к сожалению, мы имеем тенденцию, что молодежь, трудоспособное население моей земли, херсонской земли, а это, в частности, и всей Украины, выезжает из нашей страны, потому что не могут найти себе применение здесь. Самое главное, что люди не увидят уверенности в завтрашнем дне. Пане Андрею, каким чином вы привабливаете, ну, сбившите, да, подвищите инвестиционную привабливость региону, ну, закрома Херсона, Херсонщина? Я имел беседу на фракции и попросился, чтобы мне, меня имя делегировали от, пар, от, фракции «Удар» в бюджетный комитет. Я два созыва был депутатом городского совета города Херсона. Угу приобрел определенный багаж знаний, опыт. И моя задача именно в бюджетном комитете сделать так, чтобы лоббировать интересы своего региона Херсона. Потому что сегодня есть и вещи, которые мне абсолютно не нравятся. К примеру, вчера на бюджетном комитете рассматривали проект, когда выделяется 440 миллионов гривен на развитие водоканалов, где 220 миллионов гривен э, идет Донбассу, 120 миллионов Луганской области, Днепропетровской области и так далее, и так далее. И только 10 миллионов гривен идет Херсон. -чин. Но вы сейчас озвучите фактично проблему, да, глобально. Вот что конкретно нужно э, сделать и что реально уже сделано? Надо сделать так, чтобы сегодня Украина это 45 миллионов населения. И это 22 области, которые это Львов, это Сумы, это Донбасс, Луганщина, Киевская область. Надо сделать так, чтобы если есть какие-то финансовые ресурсы в стране, а ведь бюджет собирается каждым регионом по копейке, фактически, чтобы деньги также эффективно, эффективно. во-первых, распределялись равномерно, и второй вопрос, чтобы они распределялись эффективно. Сегодня что мы имеем? Сегодня мы имеем неэффективных менеджеров, губернаторов на местах. Я имею в виду, имею в виду пример, то же самое Херсончины. К сожалению, сегодня мы видим, когда нету каких правил э, конкуренции, когда... В губернатори назначаються, а зачастують не все ефективні менеджери державні. ані я вважаю не совсем ефективно розходять фінансово. Добре, ресурси. як виходите з цієї ситуації? От конкретно що є у вас стратегія, якась розробка, щоб нікого не звинувачувати. От як діяти в цій ситуації? Ну моє мнение, і допустим я свою позицію буду відставивати в Верховну Раді. Я сторонник розвивати місцеве самоуправління. сегодня с одной стороны мы видим, что президент, президент, назначает губернаторов, а с другой стороны часто губернаторы являются, чу, как бы они входят когда в регион и начинают работать в этом регионе. Они не знают проблем, они в этом регионе не родились, они не знают людей, специалистов в данном регионе. И надо определенное время, год-два, для того, чтобы понять проблемы данного региона. Я патриот своего края. И чувствую, когда приезжают жители Донбасса в Херсонщину и руководят данным регионом, а они за собой еще привозят целый, э, скажем так, целый вагон людей, чиновников, которые сегодня занимают руководящие посты в нашем регионе, И зачастую, вы знаете, они не будут жить, жить в этом регионе. Они не будут проводить там старость, они не будут уходить там на пенсию. И их задача, они понимают, что они пришли на год, на два, на три, к сожалению, работать не во благо. Они работают во благо своих семей, а не во благо регионов. Андрей, а вот если бы все избирать, было. Избираем избирательность была бы губернаторов местного самоуправления и специалисты, губернаторы, замгубернаторы по экономике, люди, которые занимаются землей, были бы именно люди, которые жили на данной земле, которые будут жить на данной земле, которые будут проводить старость на данной земле, то никогда в жизни бы они не делали бы зло для данных людей. То есть, каким чином работает добро? Надо менять, менять законодательную систему и развивать местное самоуправление. Надо делать децентрализацию власти. Сегодня надо сделать так, чтобы с Киева мы видели и слышали каждого человека, живущего то ли на Донбассе, то ли, на Херс... то ли в Херсоне, то ли во Львове. Сегодня, прежде всего, сделать так, чтобы в Киеве был слышен голос каждого, каждого жителя Украины. Для этого надо основа, в основном, самая главная задача – децентрализация власти. Сегодня надо развивать местное самоуправление. А починати все-таки из местного самоуправления через покращення инвестиционного клімату. Яким чином це пов'язано? І що має бути першим? Знаєте, тут это когда мы мы сегодня говорим, что что главное, все главное. Важно инвестиционная привлекательность. Важно сегодня и сделать так, чтобы было местное самоуправление. Есть примеры, кстати, эффективных менеджеров местного самоуправления, мне скажу честно, нравится Виркул, это бывший губернатор Днепропетровской uh -huh. области. Я слежу за его ходом, как он работает. И мне нравится, что сегодня каждый пятый доллар, который заходит в нашу страну, заходит в Днепропетровскую область, который заходил до того времени, когда у нее ушел работать правительство. Так как так это... еще все области? Понятно, что есть эффективные, эффективные менеджеры губернатора. И надо, надо делать, делать так, чтобы народ, народ, прежде всего народ, Херсонщины, Николаевичны, Львовской области Избирал своих губернаторов. Я сторонник, чтобы вы была э, таких угу. первых первых Чем, например, лиц. Да. Ледейки. С одной стороны угу. мы понимаем, что есть линия президента, который должен влиять на процесс на процесс развития э, развития реформ в стране, всего страны. Но угу. с другой стороны должен быть человек, который именно живущий в данного края, народ которого избрал, который видит проблемы данного региона, который знает и хочет, и который самое главное, я подчеркиваю, будет проводить старость в данном регионе. Потому что, приведу примеры Херсонщины, порядка 13 губернаторов за время независимости посетили наш край. Ну, вам пример, что ни один из них не остался жить в нашем родном прекрасном а городе. Не лишилось, не захотели, Нет, не было я ни... их называю господа командировочные. Они приехали, поработали год два и уехали в свои регионы, откуда они приехали, угу. куда они приехали. Моя позиция, чтобы на местах смотрели эффективных менеджеров. Но неужели у нас э, в том регионе, поверьте мне, у нас прекрасный регион, талантливые люди, професи... проф... специалисты, профессионалы. Неужели у нас нельзя найти эффективных кризис менеджеров? А сьогодні в страні кризис, надо кризіс менеджери, ну, котри би робота і працювали в благо mm -hmm. своєї землі, во благо своїх земляків. Поэтому я сторонніх, щоб імені якщо привлекали... Ми говоримо Херсонщині, але не завжди знаєте, люди, погуберну... які народилися в, наприклад, на Херсонщині, будуть опікуватися проблемами Херсонщини. Ну ми знаємо, ну можливо, не на прикладі Херсону, хоча можна скрізь знайти таких людей. Але в принципі, коли запускали ситуацію і шукали собі вигоду. ну та от. Это возможно. Как добирать этих кадров, которые будут опекать? Поэтому Моя, не заб... быть Моя политика. Если мы сегодня поедем стали на европейские рельсы, а угу. я представляю фракцию «Удар» и лидера Виталия Кличко, у нас сегодня европейская линия развития. Мы видим европейский путь развития Украины. В Европе, в Европе, я часто в командировке посещал практически все страны Европейские. Я посетил с рабочим визитом. Мне нравится избранность. Избираются депутаты, избираются мэры, избираются в том числе и судьи, в том числе и судьи избираются. Если бы у нас сегодня бы избирались бы судьи общим голосованием, общим голосованием. Для этого надо необходимо иметь профессиональный уровень, работать определенный ну как в Европе, угу. это в многих странах, надо иметь определенный профессиональный уровень, диплом. Надо иметь определенный стаж работы с судьей, да? чтобы, допустим, судьей земли, там немецкой берем земли. И в интернете официально выставляется вся информация. Как этот судья разглядывал, какие такие mm -hmm. дела, и соответственно сам народ избирает данного no, судью. Вы же видите, как мы ледве-ледве голосуем за дату выбирают, они а назначают, понимаете? Mm -hmm. если народ, народ будет, а народ это народ будет непосредственно выбирать судей, выбирать мэров городов, депутатов, и они потом будут сами спрашивать с них. А у нас, к сожалению, зачастую э, я хочу сказать, делают вид демократии. А в свое время один из президентов США сказал, что демократия нужна народу для того, чтобы обуздать произвол государства. И поэтому сегодня надо создать во всех направлениях избранность. Я даже за избранность судей. Именно всенародной избранности судей. Тогда бы не было таких бы беспредельных Доброе, решений. Сколько у вас однодумцев, кроме однопартийцев в ударе? Вы знаете, то, что я сегодня говорю, это, это, это я говорю словами, то, что говорит весь народ Украины. Это ж, так, это... Я... Вы, же... Да. Вы же сами разумеете. в парламенте треба більше, чтобы проголосовать за законы. Мы прекрасно за законы... знаем, как приходили выборы. Вы знаете, и... у угу. так получилось, что мои выборы тоже могли быть скасованы. Так получилось в Херсоне, по юго-востоку по Украины, начиная от Луганска и заканчивая Одессой, очень много округов, фактически это половина Украины. Но это именно от демократических сил э, я победил в Херсонской области и в Николае, на Николаевщине победил представитель от Батьковщины. Фактически только два человека от демократических сил победили сегодня в синем, в, синем, в синем, в синем поясе. Очень было трудно бороться. А я считаю, что если бы выборы были бы прозрачные, то было бы гораздо больше. Процентов 30-40 э, бы а, округов имели бы оппозиционные кандидаты, в кавычках оппозиционные, то есть кандидаты демократических сил. Сегодня на самом деле на Херсонщине люди хотят, люди хотят жить с европейскими стандартами жизни. Сегодня то, что мы видим цифры на экранах телевизора, что за партию регионов проголосовало 30%, я вам хочу сказать четко. Учителей запугивали. врачей заставляли приходить на участки. Работала машина адміністративного ресурса. Ну, якщо вже вибори були би прозрачні, прозрачні, то був би інший результат голосування. Ми зараз говоримо про роботу на окрузі і про е, ваші, е, вашу да. стратегію, так би мовити, роботи е, над законопроектами, які націлені на покращення життя людей. Не будемо говорити про покращення, взагалі про те, щоб люди жили добре. Да? Насправді, от е, та ситуація, яка складається в парламент. Все-таки ми не можемо про це не говорити. Як ви вважаєте, в такій, ну в такій, так би мовити, в такому положенні, якщо можна сказати, та в такому конфліктному стані? Чи можна говорити про от, відразу таке голосування? те, що ваша стратегія реалізується, як ви вважаєте, скільки пройде часу, щоб ви мали змогу хоча б говорити про це з парламентарями, з вашими колегами, про те, що треба голосувати за такі от такі, такі, такі законопроекти? Тому що домовитися не можна зараз. Вы знаете, к сожалению, сегодня мы видим парламент, который фактически не рабочий парламент. Но я считаю, что виновата партия регионов. Дестру... Давайте не звинувачувати. Деструктив, я нікого не звинувачую. Давайте виновачую. шукати вихід. Но... Ми без них не будемо обговорювати. Ви прекрасно знаєте, наша фракція, наша фракція «Удар» у нас угу. демократичне направлення. Тобто ми вместе працюємо з партією «Щіна», з Мы занимаем конструктивную, мы занимаем позицию, мы, uh -huh. мы хотим работать. Мы пришли работать в парламент, мы, мы пришли работать над законопроектами. Я сегодня работаю в бюджетном комитете, и моя задача сделать так, чтобы, им, чтобы работала экономика, работала экономика страны, чтобы Украина была инвестиционно привлекательной. Uh -huh. Я с выборцем э, в Херсонщине говорил, что я не сторонник давать бублики, как сегодня некоторые говорят э, каждый год. Сегодня власть фактически не занимается. Программами, реформами, экономическим развитием нашей страны. Сегодня просто идут подачки. Подняли пенсию какую-то, сдали, дали, дали деньги на строительство, а на строительство жилья для, для военных. Еще какие-то программы вели. Надо создавать рабочие места, дополнительные рабочие места. Надо делать нашу страну инвестиционно привлекательную. Uh -huh. Надо строить заводы и фабрики. Надо запускать экономику. Как только запустится экономика, а это дальнейшая причина после этого... Не будет хватать рабочих мест. Сегодня что происходит? Сегодня молодежь, которая закончила институты, она получается выброшена на улицу. Она сегодня ну, никому про не нужна. Освіти, это она сегодня... Я, это тема, не реформа освиты, Это, это проблема тема. страны, что сегодня все трудоспособное население, люди, которые хотят работать, у которых золотые руки, у которых светлые головы, не по своей вине, по вине сегодня наших правителей нашего государства уезжают из нашей прекрасной страны, уезжают работать в Россию, уезжают работать в Европу и в другие страны. Сегодня надо создавать рабочие места и создавать их массово. Ну, треба, каким чином? Як? Я вам хочу сказать, каким чином. Сегодня я работаю над законопроектом. Сегодня основная проблема. Приходит инвестор в Украину. Сегодня создан такой пакет документов для того, чтобы модернизировать старое предприятие или создать новое предприятие. Надо пройти через такие терни. Вы знаете, это даже не три года. И я сегодня взял, взял и просто лист паду угу, лист, угу. потому что мне не хватило листа А4 и просто пишу схему, пишу схему, как надо пройти инвестору, каким надо путем пройти через какие кабинеты, угу. какие министерства, ведомства для того, чтобы построить завод, построить предприятие а а модернизировать шляп, его. И сегодня, и сегодня, и сегодня я Светлана работаю над новым законопроектором изменения согласовательных документов при модернизации. Старих підприємств і створення нових пане Андрію, ми маємо завершувати. На жаль, я зрозуміла, що в принципі через тижні два ми можемо зустрітися, і поговорити, які яка доля подальших цих законопроєктів, чи вдалося домовитися з кимось. Да? Тому я вам дякую за те, що прийшли. Спасибо.